В то время, когда в Чувашии строили Сурские и Казанские оборонительные рубежи, около 3000 наших земляков были направлены на возведение таких же укрепсооружений в Ярославской области. В октябре 1941 года были созданы 3 чувашских строительных батальона. Эту информацию недавно обнаружил руководитель экспедиционного отряда регионального отделения Русского географического общества Дмитрий Алексеев. Ранее она нигде не озвучивалась и не публиковалась. Наша съемочная группа отправилась вместе с ним и другими поисковиками в Ярославскую область и узнала, каким образом были открыты некоторые неизвестные факты о Великой Отечественной войне. Эта история длиной 80 лет. С 1941 года прадед Дмитрия Алексеева Иван Осипов числился без вести пропавшим. Информацию о нем Дмитрий искал несколько лет. И в 2018-м, наконец, первые сведения. Ему на глаза попала статья Татьяны Третьяковой, директора филиала Госархива Ярославской области в Угличе. Речь шла о строительстве оборонительных сооружений по берегам Волги. Там удалось обнаружить долгожданную зацепку, которая привела Дмитрия в эти места. В Угличском архиве и ЗАГСе он узнал недостающую информацию. И главное то, что прадед скончался именно здесь. Приехали к батюшке, тогда служил здесь архимандрит Виктор. Он нас привел вот в это место и показал, что ему рассказывали старожилы, бабушки, которые здесь жили, а он здесь служил в храме с 80-х годов. Ему показывали вот это место, что за оградой кладбища церкви хранили ополченцев, он сказал, так называли строителей военных. Шаг за шагом открывались уникальные сведения. Оказывается, в Ярославскую область для строительства оборонительных рубежей были отправлены жители нашей республики. Около 3000 человек. Здесь были сформированы 3 чувашских строительных батальона. Стоит отметить, что перед этим их направили в Медвежьегорск, откуда им пришлось 800 километров пешком переправляться к месту строительства. То есть люди и так уже были ослаблены на тот момент. К работе приступили в октябре, через месяц грянули морозы. С 1 ноября 30-градусные морозы пошли, потом 40-градусные. И в таких суровых условиях, почти голодные, они копали, строили оборонительные рубежи. Многие заболели. Оборонительная линия должна была соединить Углич с Ростовом и с Ивановской областью. Протяженность укрепсооружений более 250 километров. На их возведение привлекли около 200 тысяч человек. Враг был уже на расстоянии 8-10 часового броска. Нужно было спешить. Особенно сложно стало рабочим в декабре 41-го. Еды почти не было. Забыли выделить фураж для лошадей, забыли выделить продукты питания для бойцов этого батальона. И бойцы батальона стали просто умирать из-за того, что не доедали, из-за того, что усугубились болезни. Холод и голод погубили немало рабочих. Среди павших от разных причин числится 11 бойцов 1-го Чувашского строительного батальона, в том числе и прадед Дмитрия Алексеева Иван Осипов. Однажды бойцы просто не досчитались его, когда вернулись в село, где квартировались. Вернулись обратно, и он лежал на дороге, просто выпал со строя. Подобрали его, привели домой, положили на печку. Он, говорит, был еще живой, но не отогрелся и умер. В этот раз Дмитрий Алексеев приехал сюда не один. Вместе с ним родственники других павших бойцов и отряд юных поисковиков из Янтиковского района. Для нас очень памятно. Чувствую радость. На месте захоронения, а это село Сергиевское Угличской области, Дмитрий Алексеев установил памятник своему прадеду и мемориал с именами других павших строителей ярославских оборонительных рубежей. Местный священник совершил молебен по погибшим. Теперь родным есть где преклонить голову. Но успокаиваться на этом поисковики не собираются. Необходимо еще установить имена числившихся и погибших из 2-го и 3-го чувашских строительных батальонов. Пока удалось обнаружить несколько фамилий. Впоследствии эта информация будет включена в книгу памяти, либо будет напечатана в отдельном издании. А значит, родственники многих бойцов, числившихся без вести пропавшими, смогут узнать про близких людей. И белых пятен в истории Великой Отечественной войны станет меньше. Наталья Егорова, Алексей Енекин, Вести Чувашия.